Самые удобные затычки, которые я встречал, были Meizu Pop 2. Единственное, чего им не хватало, это не было запаса громкости. В затычках Meizu Pop 2S, которые вы сейчас видите на экране, даже без активированного активного шумодава на 90% громкости окружающего вас мира слышно практически не будет. Да вы даже свои мысли с трудом будете слышать. Правда, активного шумодава в этих наушниках нет. У версии Pop 2S появился запас громкости. Я до упора последнее время рекомендовал Meizu Pop Pro ANC, хотя они довольно дорогие. Теперь у меня две модели ТВС-ок, которые я могу рекомендовать. Tube 807, всем привет, вы на канале Пользанет, меня зовут Саня, канал домашний, на канале постоянно море конкурсов, за лайк, подписку и комментарий к любому видео я разыгрываю ежемесячно 5 Mi Band в 5 серии. Помимо этого, стабильно минимум еще девайсов 10, все условия всегда в описании. А сегодня я расскажу вам о беспроводных наушниках Meizu Pop 2S. Упаковка, ничего фееричного, но хорошо, что без запаха химической промышленности. Внутри все стандартно, наушники, бокс для зарядки, инструкция, убогий пакет не лучших амбушюр, зато беленьких, и инструкция. Заметили, что даже кабеля для зарядки в комплекте нет? Правильно, его сюда не положили. Его и не должно быть. Отчего, если бокс не заряжается беспроводной зарядкой, вообще непонятно. Вот такая вот супер экономия от Meizu. Кейс емкостью 350 мАч. Все такой же глянцевый, из отличного пластика. Щелчок приятный, достать одной рукой из кейса наушники можно. Уши из кейса вылетают при тряске довольно быстро. Размер удобен для носки в кармане, вес и размер вы сейчас видите на экране. У бокса 4 диода индикации для оценки оставшегося заряда, кнопка для сброса к заводским настройкам и первого сопряжения, и вход под зарядный кабель Type-C. Беспроводной зарядки у бокса нет. Притом максимально рекомендуемое напряжение для его зарядки всего 5 вольт, иначе аккумулятор может быть поврежден. Теперь еще и следить, чем его заряжать. Да, приехали Meizu. В целом ничего особенно не поменялось. А что поменялось, об этом я расскажу в конце. Защита от влаги у наушников IPX5, об этом я еще раз напомню. Суточная автономность вместе с кейсом вам обеспечена, если будете слушать на 50% громкости. Притом это возможно. Уши довольно громкие. Нет зарядного кабеля, как я уже говорил, на это стоит обратить особое внимание. Инструкция здесь на английском, что крайне удобно. Все понятно, еще и с картинками. Про обновление прошивки, как было в других Meizu, информации пока нет. Возможно, здесь не поддерживается. 2 раза бокс наушники перезаряжает полностью. Наушники. Внешне ничего не поменялось вообще. Самые удобные затычки, которые лично я встречал, с максимально жестким пассивным шумоподавлением. Правда, такие же глянцевые и скользкие, из ушей при тряске головы они не выпадают. В каждом наушнике аккумулятор емкостью 55 мАч, управление сенсорное, сенсоры комфортные, ложных нажатий у меня не было. Диоды наушников мигают только при подключении к девайсу, автономность 5 часов 40 минут на 100% громкости, и они так качают, что вряд ли вы будете на ней наушники слушать, хотя очень многое зависит от девайса. Допустим, с Huawei P40 Pro они орали очень сильно, с Pixel 4 на сотке я слушать смог. Функция управления у сенсоров — это переключение треков, плей-пауза, ответ на звонок и сброс звонка, вызов голосового помощника. Защита от влаги, повторяюсь, у ушей неплохая IPX5, но плавать при этом в них нельзя, конечно же, хотя дождя они и не боятся. Bluetooth версии 5.0 через 2 стены ловят свободно, через 3 связь начинает обрываться. Кодеки поддерживаются AAC и SBC, задержка в YouTube, как и в играх, практически незаметна, кроме игр, которые вообще не оптимизированы под ТВС, таких довольно много. Микрофоны в помещении и на улице — традиционная для такого форм-фактора печаль. В помещении хотя терпимо, и разговариваю я так, что люди не особо замечают, а на улице, если надевать капюшон, то тоже очень даже хорошо. Но если появляется большое количество шумов, CVC шумодав здесь не справляется, здесь всего один микрофон под него. Запись разговора вы сейчас услышите. Пример работы микрофонов беспроводных наушников Meizu Pop 2S в помещении. Сейчас я специально захожу в ванну, где, как вы прекрасно понимаете, просто ужасная акустика для того, чтобы что-то записывать. Разумеется, здесь отражается звук от всего, от чего только можно. И примерно так, если вы будете разговаривать в помещении, допустим, включите воду на полную, параллельно, может быть, еще будете чистить зубы, но если, правда, будете чистить зубы, у вас плохая дикция, вряд ли вас что-то услышит.
но примерно так вас будет слышать собеседник, используя данные микрофоны в данных наушниках. По мне, в помещении работают они, опять же, неплохо, но вы можете не согласиться. Плюс мы помним, что при выгрузке примера работы любых наушников, любых микрофонов, любых наушников, вполне возможно, YouTube что-то там где-то не так сожмет, и в итоге у вас получится не самый лучший звук, как пример. В целом, люди более чем довольны, когда по ним разговаривают. Мультипоинта в наушниках нет, нет активного шумоподавления, как и нет функции прозрачности. Анимация только на телефонах Meizu, и очень плохо здесь нет датчиков приближения, которые бы желательно было иметь, и плюс, чтобы можно было их отключать, а здесь их просто нет. Изменения: нет беспроводной зарядки, нельзя обновлять прошивку. Управление стало заметно комфортнее, без ложных нажатий относительно прошлых моделей. Задержка стала менее заметной, саморазрядка наушников и кейса не наблюдается лично у меня. Независимая работа правого и левого наушника, разумеется, на борту. Переключение между правым и левым абсолютно бесшовное. К сожалению, нельзя регулировать громкость наушников теперь. Сейчас долгое прикосновение вызывает голосовой ассистент. Подсветка кейса и наушников теперь белая. Подключение происходит быстрее. И самое лютое то, что даже провода для зарядки в комплекте нет, хотя бокс с беспроводной зарядкой, еще раз повторяю, не заряжается. По звуку. Звук здесь идеален почти для всего, кроме металла. С айфоном играют так же отлично, как и с андроидом. Опять же, вспоминая ценник. Высокие относительно прошлой модели слегка уменьшились, подтянули средний бас, и стала просто отличная середина, что удивительно для затычек. На максимальной громкости каши нет, хотя слушать на ней практически невозможно почти со всеми моими девайсами. Опять же, повторяюсь, многое зависит от источника. Нет белого шума на минималках, что очень хорошо. По факту я бы сказал, что относительно их старшей модели Pop Pro здесь даже слишком много баса и меньше объема, но это исключительно на мой слух. Цена по ссылке в описании к видео в районе $39, без всяких распродаж. На распродажах опускается до 36. Плюс вы можете использовать промокоды из моей группы в телеграм-канале, по ссылке в прикрепленном комментарии, выйдет еще дешевле. Сейчас их пока нет, но 29-го появятся. Резюмирую, советую всем, кто пользовался Meizu Pop. И да, Meizu Pop Pro играют ярче и интереснее, натуральнее и от этого менее басовито, но и ценник на них выше. Обзор на них вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу, их я советую прямо из разряда самые первые беспроводные наушники, которые вам нужно купить, если вы любите звук. Но только если вы не аудиофил. Meizu Pop 2S однозначно будет в моем будущем топ-10 наушников до $60. Вопрос, правда, на каком месте. Подписывайтесь, ставьте лайк за труды, девайс сюда, добра и удачи вам, друзья.